була рада задумала порядок. зняти цю табличку, да. вона Затумно. це зробить. Це зробить. І зараз зроблю в присутності вас. Воно це, воно Все. Вона це зробить. От тому там і написано, жертвам термінального життя. Ви лякаєте. ви маєте право. Це... так ставите На людей тиснути. Що до мене тиснути неможливо. може. Я на вас не тисню. Я твердку візьму під шуру, щоб можна було шуру. Так, хочу. З нашою допомогою ви можете зробити все. Ми вам можемо допомогти. Але якщо у вас не вистачає своїх сил, ви звертайтеся до Компартії, до комсомолу, ми, ми вам дамо і людей, і свій інтелектуальний потенціал. Ми всім допоможемо. Всем. Бо я бачу, ви тільки вмієте вулиці перейменовувати. І більше нічого, на сьогоднішній день ви хоч вулицю, хоч одну вулицю побудували, щоб її перейменували. За 20 років. Якщо щось перейменовувати, ви що, питайтеся в громади? Ви ж не питаєтеся в громади. Міській владі, що так налякало міську владу Це, в цій табличці? Що вже таке тут? Школа, влада втекла, покинула. А про цю неправду, яку ви тут висвітлюєте? Яка... Давайте, яка неправда? Було 52 не мільйони, 52. 52. зараз стало 46 мільйонів. Чи мільйони українців так, чи так? пропали в центри Європи? Тобто держава йде в пророк? Я вважаю за себе так. Якщо влада не кримінально-буржуазна, чому так влада переживає? А чого саме акцентувати увагу, що влада кримінально-буржуазна? Які у вас підстави? Добре, а ви скажіть, яка вона? На вашу думку, яка вона? 7 мільйон Чекайте, Чекайте. Немає, і це нормально? Які конкретні приклади, що в нас в Луцьку кримінально-буржаного? Причому в Луцьку, а то що написано? в Україні. написано, в Україні? В Україні. Ви ж решті уважно що прочитаєте. Щоб вступати в полеміку, то ви спочатку уважно прочитаєте речення, розумієте? Речення. А тоді вступайте в полеміку. людина, яка... <головок> это во всей державе. А в Луцке Когда 11, 11 апреля, когда били людей, ни Кравчука не было, ни Романюка, одна Макарова взирала, как людей нищет. А сейчас из-за таблички фурор прям. Единая политическая сила, Комуністична партія України, це вона тільки працює, щоб у нас відбулася держава, щоб нас поважали в світі, щоб у нас була економіка, щоб у нас була робота, щоб у нас був соціальний захист населення, щоб не було підвищення пенсійного віку. Це тільки комуністи борються. Давайте подивимося в парламенті, як ваші депутати і тих, за кого ви голосуєте. Так кого чого голосують. Ваші комуністи зараз в, в Єрмі разом з, з регіонами. Значить, ми коаліцію, ми коаліцію самі створили і запропонували регіонам. І стріснула теж, щоб можна було. Візьми, я попросив. Тож підійміть її, ви ж власть, Підійміть її. Треба друг друга захищати. Підійміть її. Ми не один одному повинні. От громадяни України, демократична влада знімає табличку. Чого вона так налякалася? Ось представники куржазного кримінального режиму, представники, знімаються вліч. Такі волоснісі. Ні, ну так не треба, все правильно, як це зобов'язано з Росією. З моїми актами вони підтверджують, що вони відносяться до цього режиму. Правильно, правильно. Кого Молодці. Знаєте, чому ви Семененко не піддаєте? Тому це що у вас інтелектуальний шляп... рівень <плес> навіть на 20% не піддає його. І то ви задрите йому, і тому... Є такі слова в листах до свого сина. Вчи російську, а то дурник помреш. Читайте увагу Шевченка, ви ж не читаєте. Чим більше людина володіє різними мовами, це збагачує її інтелект. Це є нормальне явище. А я все більше переконуюся, що чим більше тих, хто виступає проти інших мов, вони своєї рідної мови не знають. Вони навіть не знають Україну. І президент, така і влада, і такі депутати, ті, хто підтримує. И кто запарает, и кто ну вы этим типа, актом подтверждаете, что вы причетны до этого режима? Пожалуйста, вспоминайте. Ну вот, Но, <с> призна <работа> да. сами признали. Организатор акции, глава комсомола города Луцк. Э, это мой брат, глава комсомола области. Мы этой акцией хотели спросить у власти и у всех граждан Украины, и у всех украинцев по всему. Миру, как без войны, без стихийных каких-то катаклизмов на Украине бесследно и безнаказанно исчезло около 7 миллионов украинцев. У нас когда-то было 52,5 миллиона. И мы хотели спросить и у власти, и у всех граждан, чтобы каждый задумался, может и он причастен к этой трагедии, может своими действиями коррупцией, своим голосованием на выборах, и он внес лепту в эту страшную трагедию, делает, что хочет. Вот и все. Здесь определений больше нету. Захотела, пенсионный возраст подняла, захотела, землю сейчас отберет у крестьян. А куда мы там со своей табличкой? Там миллиарды уходят, а табличку им снять как раз. Доброе. Надо лезть, нас и хотят запутать в истории. Вчера, позавчера, неделю назад. Давайте говорить, что сейчас происходит. Сейчас происходит геноцид украинского народа. Целенаправленное постепенное уничтожение страны и их жителей. Понимаете, мы все сделали закон. У нас все разрешения есть. Рада, просто император Всея Руси, всей Улудска, мэрия захотела снять, она это сделала, вот и все. И мы запугали, понимаете, когда мы говорили о восстановлении этой таблички, не было вопросов нигде, это частная собственность, которая охраняется Конституцией. Вы же были свидетелями, пришли, запугали, эта бедная женщина уже не знала, куда бежать. Но она что же у нее есть семья, она тоже не хочет проблем. Мы все, и мы люди, и мы, потому мы и, ну, и не приказывали только из уважения к этому человеку, к этой женщине, потому что ей нужно хранить. И, и более того, э, вот благодаря таким вот женщинам, как Валентина, и еще есть правда какая-то ну, у нас в государстве. Такие люди, простые, маленькие украинцы, и пони, э, помогают общественным организациям донести свою точку зрения, к власти и гражданам Украины. Вы эту табличку? Только, только что, только что. Понимаете? Открывали... Когда 11 апреля 2011 года на площади публично избивали главу антифашистского комитета и сторонников антифашистского комитета, не было было несколько милиционеров. Сейчас, когда снимали табличку, власть отреагировала 10 минут. Власти понадобилось, чтобы было здесь, и здесь было в три раза больше милиции, чем тогда на площади. Понимаете? Приоритеты. Приоритеты власти. Они таблички испугались. Если этой нашей лунской власти не касается эта табличка, почему она так э, отреагировала, нездорово отреагировала? Еще главный... Здесь художник или как он представляет? Нет, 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 а художник. Сделал замечание, что якобы мы говорим на русском языке. Когда он получает зарплату из моего кармана как от налогоплательщика, он не спрашивает на каком, на каком языке человек заплатил налог. Он как положено забирает деньги, а когда уже я хочу какие-то свои конституционные права, на право выражения, мы же можем высловливать и свои думки в будь-який способ. Это вот, один из способов высловливания своей думки. Саша, Нельзя. Нельзя. Вот и демократия. Где эта демократия? Я не понимаю. У нас эта доска будет ждать Мы ее счастья... при... прикрутим к миской ради. Да. 20 лет это личный возраст для человека и не совсем маленький период для государства. И после того, как или человек, или государство проходит определенный путь, нам кажется, что нужно остановиться и осознать, что мы, чего мы достигли, чего мы не достигли, чего мы навсегда потеряли и то, что нам, какие выводы нам нужно сделать. На Этой акции мы хотели показать, что итог 20-летнего правления капиталистического строя мы потеряли 7 миллионов граждан. Ну, около этого, около 7 миллионов граждан. И понимаете, я не умоляю каких-то там заслуг государства. Ни в коем случае мы, мы просто хотим спросить, где же делись без катастроф, без войны, где дели 7 миллионов граждан, которые ушли безвозвратно, их уже никто не вернет. И мы хотели э, показать, что эти люди исчезли с лица земли именно в период 91-2011. Именно власть, которая была в этот период, она должна ответить. Ответить не лично мне, как гражданину, не лично там кому-то, а всему народу Украины. Ответить, как же случилось так что мы потеряли этих 7 миллионов граждан. И вы же видели табличку. Табличка написана «Жертвам криминально-буржуазного режима». Этими действиями городские власти, они подтвердили, что они по ту сторону э, баррикады. Они не, по, э, не со стороны народа, они все-таки со стороны...